Здравствуйте, дорогие друзья, уже вечер, но я снимаю видео. Вот, мы тут палим с бабушкой доски, ветки, ну, знаете, после, как это, ну, сейчас может быть что-то выезжать, вы не слышите. Вывоз стоять, но не нападаем. О, коробки все загорятся, хорошо. Наверное. Такое ощущение, что дымовуха пустую. Лосики стоят. Take a trip to my house. Я вам говорю, что это красота. Вот это картошку запекать. Да, скажи, что сейчас картошку запекать. Лапка, иди ко мне. Ну ладно. Ну ладно, иди ко мне. Прибежала. Собака. Снова, иди ко мне. Снова. Снова. Давай. Огонь. Гулиться. Это моя палка. Это там соседи уехали на море. Мы купаемся. Соседи. И здесь соседи. Ну вот так вот. Такое вот видео. Я сейчас сниму потом продолжение, когда мы будем уже заканчивать палить. Да. Ставим лосики, пока. Ждем. Ну вот я и продолжаю снимать. О, тут диму сейчас. Як вроді хтось підпалив 2 кілограма димовухи. На камеру плохо видно, но... О, якщо бачите, таке. Так, надо осторожно пройти тут.
Уже потемнело почти. Ничего не видно. Да, может свет включить это? Вот тут. Давай включи. Сейчас заходим в дом. Ай, рычажок и свет горит. О, ну уже и лампы включаются. Молодцы, вовремя. Так. Меня сейчас хоть будет видно. О, сейчас должно видно быть. А то я перед этим это бахал. Меня там половину теперь. О, ну, сейчас кинуся. О! Ой-ой-ой, дыму. Да ну. Я тут не пройду. Так, пробегаем. Ух ты! Небо красивое. Главное виноград не попалить. Красота. Я вам хочу сказать по секрету. Пожалуйста, подпишитесь на мой канал. Я вас очень прошу. Заради этого неба. Ну подпишитесь, ну что так сложно, ну нажмите. Я еще перед этим снимал видео. Это уже месяц назад снимал. Завтра все монтажирую. Ладно, короче, смонтирую. Во, вспомнил. Смонтирую все 3 видео и выложу их. Пожалуйста, ставьте лайки. Даже не лайк. Ух ты, дым отсюда ж видно, видите? Такой серенький. Вот тут и все. Оно. Вот сейчас перестал вроде. Оно какой дым валит. О, давайте сейчас попробуем так в негативе. Ну, в негативе вообще все такое. Зато дым видно. Оно бабушка видно. А в негативе хорошо огонь видно. И у нас свет. Это как вроде пламя ада якось. Давай, це в негативі. Ой. Шой. Ты вообще якось привидение. Я тоже все. Надеюсь, видно. Да. Ну, короче, на этом видео заканчивается. Ставим лайки, пожалуйста. Я вас очень прошу. Подписываемся. Тоже очень-очень прошу. Это еще лучше. Ну, так что ставим лайки и подписываемся. До свидания. С вами был Олег. Ну, вот уже мы и закончили палить. Уже один дым, линия. Больше ничего. Видно, як тліє. Ой, огонь. Дим який ядучий. Ну все в диму. Извиняюсь. Фух. Ой, глаза. Зашло. Теперь ничего не видно. Ой, небо у нас еще там немного светленькое. Оно уже звездочки... жалко. На камеру не видно звезд. Тю, я только узнал. Жалко. Оно дым. Да что ж такое, ничего не видно. Только маленький огонечек. Да. Вот уже и кончилось. Интересно, сколько времени? Ой, я не знаю. Ну, где-то часов 9:30, может больше. 9 точно. Так что вот так вот. Теперь ставим лайки. Еще раз повторю. Подписываемся. Ну и все такое. До новых встреч.